едем в Сочи вместе с моей подругой Мавиле. В Сочи мы будем находиться 5 дней. Ну, может, больше. Наверное, больше. Или меньше. Я ни в чем не верю. Так что там будет аквапарк. Это называется Аквалом. Сейчас мы едем, только выехали, как понимаете. Едем из Симферополя. Неудачный кадр для дороги. Поздоровайся, где вот такой сидишь, жуешь. И, короче, ехать мы будем примерно 16 часов. Будем останавливаться в Макдональдсе. Это самые крупные места, где будем останавливаться, жрать, кушать, извините. И столовой какой-то, там столовой. У нас она будет большая, мы сможем покушать супчик. И бургеры. Обязательно. И у нас в автобусе играет Деспасито. Танцуем все. И поехали. Интересно, что находится в этой сумке? Что же находится в этой сумочке? Мы не можем ее открыть. Ого! Мак открыл эту сумочку. В ней находится телефон. Дальше. Тут находится это супер баночка с эликсиром. Можно его выпить. Нет, нельзя. Поругают. Мама поругает. Тут есть расческа. Испортила себе прическу расческой. Да-да-да. Много разных. Она прям вот сюда вот попала. Представь, вот сюда вот остановились. Закончился наш осмотр сумок. О, это что? Нет, точнее, вот это что? Нам надо это пожрать. Ты же понимаешь, что время настало. Сейчас 15:06, мы еще едем. Мы уже после времени. Че? На вас не там что-то. Время. Да, я знаю, на телефоне смотрю. Так, 15:07. Мы уже полчаса примерно едем. И ехать спать. Я вчера не спала. Глаза, видите, какие черненькие. Спать. Поэтому будем спать. Ну, может, попозже наушники возьмем. Так что ожидаем. Остановочка первая на заправке, в туалет сходить, попить, поесть. Заправка ТЭС. Мавиле отошла. Так, мы уже ушли Короче, мы вышли с заправки и едем снова. Снова едем. Небо тусклое, солнце. Снова посмотрим фильм. Так что я отвечаю камеру. Смотрим «Пираты Карибского моря» в автобусе. Да, это было не очень красиво. Мы, короче, приехали после автобуса. Все, мы уже в Керчи на пароме, как понимаете. Мы сейчас пойдем на паром, точнее. Вот наши чемоданчики. У нее тоже черный чемоданчик. И, короче, мы сейчас пойдем на паром. Не я одела шарфик. Это классно. Ну так теплее, точнее. Будут псы по автобусу ходить. Псы по автобусу и искать наркотики с взрывчаткой. Да, у детей могут быть наркотики со взрывчаткой. Ну, может, водитель спрятал. Ну, бомбы там. Кидал. По 1000 рублей, каждая конфетка. Да, уже по 1000 рублей. Не. Вот еще пинков. У меня теперь несколько конфет. По 1000 рублей. Ты представляешь, какая я богатая? Это раз, два, три, 4, 5 тысяч. Что ты сейчас жрешь? Мятную конфетку. Откуда она у меня? Мавиле! Ты шизофреник. Ладно, это я пошутила. Мне дали. Так, короче, мы скоро пойдем на паром, но пока мы ждем билетов и своего трипа. Так все нормально.
Короче, мы прошли только проверку пока что. Она тоже пришла ко мне сейчас. Сейчас еще не все в автобусе, мы поедем на автобусе к парому. И только пойдем на паром. А сейчас уже 21:02. И мне кажется, мы только к утру туда подъедем, к нашему отелю. Ну, хотя позавтракаем. У нас там на завтрак будет шведский стол, и я в следующем видео буду снимать про шведский стол. А это, когда мы по дороге я еще немножко поснимаю на пароме. А потом конец видео, потому что мне видео это максимум, понимаете? Много я не могу снимать, я тупой человек. Мне лень монтировать 2 часа видео. Очень лень монтировать. Я эти 15 минут еле-еле как монтирую, так что ждем парома. Мы сейчас приехали на станцию эту, и наш паром, я сейчас не успела его заснять. Сейчас засниму, когда буду заходить. Мы наконец-то пойдем на паром. А, нет, это все-таки паром идет. Оказывается. Ну, для автобуса. Меня не укачивает, мне хорошо, уже лучше. Все просто идеально. Тут черненько, тут темненько. Тут много машин. Шли в паром. Тут хорошо. Тут столики. Тут столиков нет, да, столики. Ну, это можно считать столики очень мягкие. Мы сейчас будем кушать. Столики она. Да, это можно считать столики, я честно не знаю. Но это, мне кажется, диваны просто. Это не столики. Да, мы собираемся кушать. Море я обязательно засниму, не волнуйтесь. Море покажем. Там, конечно, уточки, там темно, не сильно видно. Они там срут. Да, они там как? Они там делают свои дела. А такие дела. Вот как там все выглядит. Мы сейчас хотим выйти. Я смотрю, вот тут выброс мусора, за борт запрещен, за нарушение штраф и так далее. Так, это эвакуация. Тут есть телек, ведется видеонаблюдение, и мы наконец-то выходим на улицу. Я хочу посмотреть. Мы отплыли уже далеко от берега. Вот наш автобус, он грязный. Где? Мандаки. Я вон там. Так, там что-то еще есть? Да, я тут. Стоп, вот берег. Стоп, это птица. Стоп, мы уже подплыли. Это же тот берег, да? Мы от которого отплыли? От того или от этого? Все, тихо, успокойся. А, не, мы только поехали. А я думала... Не двигайся. Вот Мы двигаемся. Ой, не урони телефон, главное. Я просто боюсь. А, мы двигаемся. Я первый раз, если честно, на пароме. Я боюсь, я боюсь. Я же говорю, в ту сторону поедем. Тут страх один. Мы смотрим, как будем приближаться. Там так страшно, прям ужас. не страшно. Мне страшно, у меня морская болезнь. Мне страшно этого берега, а во-вторых, у меня морская болезнь. Меня тошнит на Он поворачивается. Он поворачивается, он едет. Как он плывет, как у него получилось. Блин, я еду на корабле, люди. Я на корабле плыву, еду, я не знаю. Там флаг, там флаг. Флаг. Там извивается флаг. Блин, я сейчас боюсь, что у меня телефон вот такой шух и туда. Хотя как это возможно, может упасть туда. Ладно, я буду вот так сидеть. Так ветер дует сильно, если честно. Очень сильно. Ой, это... Представьте, вот мы сейчас... Мы сейчас отъезжаем от Крыма. Мы уезжаем от Крыма и едем в Россию. Мы отъезжаем от Крыма. Я первый раз выехала из Крыма. Я второй. Телефоны крепко держи. Ну блин, я не хочу заходить.
Короче, мне пришлось зайти в здание, потому что там типа дует ветер. И тут очень скучно. Музыка какая-то тупая играет. Мне тут не нравится. Мы сейчас будем выезжать с парома. Это просто класс. Будем выезжать с парома. Мы сейчас в нашем... я не могу ничего показать, потому что не светится. Ничего. Тут темно, вы понимаете, да? Мы сейчас в автобусе. И собираемся выезжать с парома, потому что мы уже очень близко. Я там поснимала немножко и зашла, потому что там очень реально ветрено. Реально очень ветрено. Сейчас меня вообще не видно, я понимаю. Никак не будет видно. На меня свет вообще не видите. Это очень странное тут. Короче, меня не видно. Проблема. Так что, ребята, там очень сильно дул ветер, и мне было холодно, и я зашла. Тут даже закрывать не надо, все одно и то же будет. Ладно, ожидаем Макдональдса. А сейчас мы будем спать. Макдональдс будет. Говорю, что мы сейчас собираемся ложиться спать, потому что до Анапы, до Макдональдса еще 2 часа. Пристегнуться надо. А как пристегнуться? Пристегнуться. Сейчас, конечно, очень темно. Уже 1:39, уже ночь. Мы... Приехали, идет дождик, так что, извините, капает на камеру. Дождик маленький, моросит, мы уже приехали в Аквалон. И мы пока еще не сошли, только высадились с автобуса. Будем рассаживаться примерно до часу дня. Сейчас, сейчас даже скажу, сколько времени, 10 часов. Ладно. Пока мы заполняем бумагу. Тебя еще несет телефон? Нет, я заряжаю уже все время. Банком. Я вся... Ну, потому что ты черный, да? Взяла ручку. Я надеюсь, мы скоро уже пойдем по номерам, потому что я устала ужасно. Хоть я и спала в машине, в автобусе, очень большом автобусе. Я все равно очень сильно устала. Ожидаем номеров. Сейчас мы возле отеля. Ждем, пока нам распределят номера. Ну, через полчаса примерно мы пойдем за номерами, за ключами, короче, поняли, да? Тут есть очень крутая пальма. Похоже на ананас. А сейчас кушаю печеньку, потому что мне нечего делать. И ожидаем. Это видео закончится, мне кажется, дорогие друзья, прошу прощения, что я смогла записать на видео те моменты, когда мы были в отеле, потому что и не было времени, и выступления, и как объяснить. Всегда разрешали камеры, не разрешали.